Собираемся. Выехали сегодня. Давно не выезжали вместе, вот так вот, чтобы с утра вдвоем сегодня с Сашей с братом на охоту поехали, в общем. Буксировщики загрузили, добрались, тут прокатились буквально немного. Следок сразу многоследица, уже 3 дня не было снега, ни ветра. Такая, штиль стоит. Следов много, но мы обрезали, понятно, что заяц здесь в массиве, и мы сейчас попробуем его взять. Открывается крышечка? Да. Сейчас. Камеру новую приобрели. Еще первый выезд с ней. Так что качество теперь будет веселее и лучше. Так, вижу. И, в общем, сейчас нам предстоит целый день охоты. Будет сало, будут зайцы. Будет интересно. Смотрите, подписывайтесь на канал. Ой, на канале Барсуков. Достаю Дарсилмаз. Ах, блин, залежался. Я говорю, тут что-то работа, забота. Не получалось выскочить. Прям одно удовольствие. Ну и заряжаем. Сегодня у меня троечка. Однерку всю расстреляли. Только есть троечка. Так что будем стрелять то, чем есть. Сезон подходит к концу уже. И это не критично. Так, все готово. Первый такой маленький нагончик. Опа! От засранец. Выскочил, но Сашке, видать, было далеко. Стреляли, хорошо уходит. Наверное, не попали. Потому что идет без тормозов. Ну ладно. Че, бывает. Сейчас посмотрим, что будет дальше. Опа, 2 выстрела, 3.
Саша 3 выстрела сделал. Ну что там, Саш? Ходит. Погода классная какая. Вообще обалденно. Стрелял еще раз. Саша по нему, говорит, по сидячему метров на 50, говорит. Ну, далеко сидел, но пришлось стрелять. Ближе уже не получилось. Но промазал, говорит, скорее всего, потому что уходит и не видно ни кровяного следа. Дальше. Сейчас Саша там побежал за мотобуксировщика, потому что массив был большой. А я вот решил чая попить. Дух маленько перевести, потому что тоже прошел много, попытался выгнать его с кушарей этих. Вспотел маленько. Шапку уже надел такую весеннюю. Погода, конечно, радует. Посмотрим, получится у нас с ним, что не получится. Но такой он прям не дает пока шансу. Два раза. О, вижу косого. Нет, не косой. Стоп. Фу, заколком надуло. Так, патроны тратить уже не будем. Зайчик и так уже дошел совсем. Так, этому показывать не будем. Ну что, все, зайчик готов, зайчик взят. Я Саша, говорит, что сразу не мог попасть. Он мне говорит, слушай, наверное, единичка не берет, весна, шерсть плотная, заяц большой, сильный. Хотел сказать, картечь заряди, но все-таки он однеркой так и продолжил стрелять. Ну ладно. Так, все, готов. Зайчик такой, на самом деле небольшой, белячок, но заставил нас сегодня побегать. Много стреляли, потому что далеко. Получается, близко не подпускал. Ну ничего, так бывает. С этим так, с другим, может быть, будет повеселее. Ладно, что, отлично. Здорово, первый есть. Ну вот, я вернулся к буксировщику. Тут все раскидал, как быстренько расчехлялся. Сейчас собираем оружие. И он, Саша, едет. Стволы от снега, чтобы очистить. Собираем оружие и дальше будем двигаться. Может быть, нам еще повезет что-нибудь сегодня найти, но я думаю, все будет в порядке. На самом деле на буксировщике кататься с ружьем через плечо, это тоже такое. Во-первых, нельзя, во-вторых, неудобно, вообще страшно. Ну вот и все, готово.
что, решили заправиться, потому что время идет, едем уже долго достаточно. Надо немного подзалиться. Крышка у меня такая козья тут. Вот эти попадания, это все трата времени. Так, я залился. Уже не усохну. Берем мы с собой по бензину на день на буксировщике. Ну, десятку с собой. И там в баке сколько было. 3, 2 литра, 4, 6. Сколько есть, столько и берем. Не стараемся там много. Нам этого за глаза хватает. В общем, целый день езды съедая где-то, ну, десятку, наверное. Но это целый день будешь кататься. Сколько проехали? Пока тишина. Ничего больше следа не было. Сейчас еще чайку попьем по чуть-чуть. И можно дальше продолжать. Вообще зимой вот так вот смотришь, как будто вымерло все. Хотя и снегу не было, я говорю, 3 дня, но следов немного. А, лейка. Сейчас костерок распалили, заехали. Вот так мы сюда, околочек на краю небольшой. Сейчас будем кушать, готовить. Ножик у тебя рядом? Мой рюкзак, достань у меня нож. Оба. Ага. Пойду палочку срублю, чтобы чаю сварить. А вот она. Ножик не предназначен. Это для таких вещей. Ну ничего. Пойдет. О, блин, сломалась ниже. Вот и все. Такая палочка добрая. Что-то я березину взял. Оба. Прям такую, чтоб один раз и навсегда, нахуй. Да, я ловец еще срублю под сало. Без сала это не то пальто. Сейчас жизнь наладится у нас. Чаю сварим, сало пожарим, потому что без этого неинтересно. Можно, но неинтересно. С термоса, конечно, чай это хорошо, но он не свежезаваренный чаек. Так, ну закидываю еще разок снегу. Совсем немного, тут уже практически хватит. Снег чистый. В лесу
Ох ты. Только трава может попасть, да какие-нибудь палочки. Но это не страшно, все. Закипятится. И ничего страшного не будет. Все. Вот так ровненько. Ну и пока перчатки подсохнут, здесь повисят. Пожарю сало. Два. Саша там кухарит. Все разложил уже. Что, связь есть? Да. Много снегу бахнул. Выкипит лишки. Вот сало на огне медленно так сейчас вытапливается. Такое прям хрустящее будет, вкусное. Сейчас посолю его. Давно не выезжали, конечно, мы. Не было времени, все. Работа, забота. О. Солонка вот эта классная с солью. Я ее приобрел, наверное, уже не знаю эту соль. Второй год носим. Вон еще сколько осталось. Мелкая, солить удобно. Сахара так уже знаю, сколько сыпать. Сколько лет этим котелком пользуюсь. Все, 3 таких охапочки и красота. Тросик на другую сторону вывел. С той стороны подцепил, вот, да? Чтоб не к теплу вообще не двигался. Тросик на собаке у Саши перемерзал. Конденсат собирается, то есть и конденсат, видать, и просто, что снег попадает, он тает, и за счет мороза только остановишься, замерзает. Заедал тросик в прошлый раз, вот переделал. Едет вообще гораздо лучше моей, на порядок прям чувствуется. Да не то, что чувствуется, она просто едет там, где моя не едет. Вообще здорово прям. Лонг, версия большая. Он что-то после бурлака так хотел, лонг, чтобы ехала, и она реально едет прям классно. Сейчас мы едем туда, куда раньше не могли доехать. Здорово. Ну что, нам приятного аппетита, будем кушать. Чеснок. Обязательно в прикуску. Сейчас уже тепло, не замерзает хорошо, пока ездишь. То зимой минус 15-20. Пару часов и все заледенело. Вот сюда. Ну и сальцо. Ну что, нашли тут на поле на выдутом жировку зайца. Вот все вот укатано, убито им. И не знаем, где он точно, в каком массиве, так что ставим на лыжи и вперед. Кормился. Снегу немного, ему удобно. Жировка его. Везде все оббегал, просмотрел, покормился. Может быть, вот в этом лозняке, а может быть где-нибудь и в этом. Сейчас будем смотреть.
Опа! Один выстрел. Хо! Обалдеть! Я только залез сюда, в эти кушари. Сашок там давай зудить. Один раз. Отлично, чё? Я круг обошел. Он не выскочил сразу. Я думал, малой кровью обойтись. Потому что... Фу, сейчас покажу. Фу. Не хотел лезть в эти вот такие кушари непролазные. Здесь уже начал перелазить. Круг дал, а он не выскочил сразу. Не выскочил, пока я прошел круг. Ну, может быть, и хорошо. В заблуждение его вел. Он и Сашу не слушал, наверное, уже потом, когда я круг прошел. Уже на меня отвлекся. И вот сейчас уже прозвучал один выстрел. Здорово. Сейчас посмотрю, что там. Тяжело было найти. Уехали вообще в другое место, когда отобедали. Но это дало свои результаты. И заяц есть, скорее всего. Фу. О! Ну здорово. Еще один зайчик. Ну, попал-то ему, конечно, тут он перебил на этой стороне лапу. Тут еще нормально. В принципе, что, охота сегодня удалась. Мы хорошо отдохнули, взяли 2 зайчиков, попили чаю в лесу. Прекрасно провели время. Но расчет был у нас, конечно, там, где мы были, что заяц будет. Потому что я на легковой машине проезжал как-то, наверное, дней 5 назад, получается. Были переходы, я надеялся, что где-то он останется. Там удобно охотиться нам. Но его не было, и пришлось переезжать в новое место. А тут вот повеселее, сразу зайчика буквально переехали через дорогу на другую сторону, и стало повеселее. Ну, охота состоялась, нас с полем, вам всем удачи на ваших охотах, охотьтесь с нами, охотьтесь сами. Всем удачи, пока!